мирного неба над головой и чтобы такое явление как терроризм осталось только в учебниках истории. В эти дни мы в Израиле проходим очень тяжелый период постоянных непрерывных террористических атак. И эти атаки ⁇ это прямой результат политики палестинского лидерства, которая старается достичь своих кратковременных политических целей и готова жертвовать для этим жизнями палестинцев, израильтян и других. Спасибо большое, я предоставляю слово. Мы вышли в поддержку Израиля. Знаете, если какой-нибудь еврейский сумасшедший в арабской стране нападет на кого-нибудь. Мировая общественность об этом будет очень много говорить, но в Израиле каждую неделю убивают мирных жителей, и мировая общественность молчит. Вы считаете это нормальным? Мы не считаем это нормальным, поэтому мы вышли, чтобы сказать, что мировая общественность просто поддерживает еврейские погромы в Израиле молча, не говоря об этом в мировых СМИ и Обвиняя Израиль в этом действии. На сегодняшний день, когда тоже средства массовой информации в мире есть, как сказать, есть пропаганда против Израиля, которая финансируется определенными кругами в мире. Это точно так же, как здесь против Украины была пропаганда. Я, я очень, очень похожее ощущение. Поэтому очень важно сегодня, что люди вышли на улицу посольству Израиля поддержать еврейский народ, который, так сказать, подвергается ножевыми или другими атаками только за то, что они евреи. И поэтому я... благословение всем, кто пришел сегодня.